Quanto a fapt, маски дождь. Земля приближалась, похожих по форме чувствительных каплях дождя. Все выпуклее то, что внизу разрасталось стремительно до горизонта. Все то, что навстречу, воды нахлебавшись, рвалось и в экстаз перейдя, сорвавшись с корней, целиком поднималась к парящему метеозонду. Земля приближалась, и в каждой застывшей от ужаса капле внутри какой-то немыслимой выси рождались прозрачного моря пейзажи, бескрайних ландшафтов застыли миры, навсегда безучастные при чудовищной скорости, что обретают частицы безудержной жажды. Земля приближалась. И сине-зеленые, темнеющие массы вдали, беспомощно лес распадался на рядом кипящие мокрые кроны, которыми путь завершался длиной в невозвратные тысячи ли. С последним в листву безрассудную шагом, что значит падением в хронос.